Получилась боевая, интересная. Мы две на выезде могли запить подряд. Но сегодня удалось. Первый тайм прошел. Ну, такой равный борьбе у нас, по мне, было больше. последнего паса и первый тайм у нас несколько человек просто выпали из игры. Второй тайм получился более открытый, атаки были на одни и на другие. Опять же, мы не реализовали. У Сум были несколько таких хороших моментов, тоже не заявили. Ну, обидно, конечно, что мы не дотерпели и со стандарта пропустили. Ну, Говорят, это футбол. Будем двигаться дальше. В целом, такая хорошая добротная игра. Но это мое мнение, не знаю. Со стороны смотреть Чем доволен больше. Результатами или А если честно, ну, может быть, игрой там, временами, там во втором тайме у нас получался. Накрывать прессинг и быстрый переход из обороны в атаку. Результатом как нужно если мы 89 пропустили, что это видео? Это сумма, но вот использовали с момент, мы при стандарте неудачно а там сыграли. Как вам играть сумму? Ну. Мы мы, конечно, готовились, изучали, уже думаете, что мы тут приехали, просто так пытались нейтрализовать и сильные стороны, не дали их. Не дать развернуться средние линии, где они легкие, подвижные, с мячом хорошо работают. Я думаю, что в целом мы с этим брать то -то выполнили, но не до конца. Ну, как по мне, то немножко меньше было голевых моментов. В вашей команде играет два наших экрана, или не Гувачев. Как вы их оцениваете? Ну, Один постоянный играет, а что за рулем? Второй-то кто? Гувачев. А, Егор. Егор пропустил очень. выходить и играть. Может быть, последний последние и подает, потому что раньше. Но он же вообще не работает. Ну и постоянно у нас играет в защите, пропускает только если желтые карточки получит. Еще много уже насобирал. Юрий Николаевич, если абстрагироваться от результата, вот Вы и Игорь э, Жабченко, какие вот, ну, вот у Вас личные эмоции, вернувшись сюда на ювелирный, Вы же в качестве, Вы вот, пошли в плавочки mm. сегодня команды гостей, какие эмоции Вы испытали? Да нет, частичку своей души и сердца оставили. Честно, приятно было работать здесь. У меня лично очень теплые воспоминания о работе в Сумах, о ребятах. У нас хороший коллектив был. Ну, честно, приятно было возвратиться на стадион. И, конечно, когда Федоричу говорил, что там тысячу пришло, сегодня уже три. Поэтому хотелось, чтобы больше и больше заполняли стадион. Красавец стадион. Спасибо, спасибо. Спасибо